Це важко повірити, але виявляється, що в третьому тисячолітті до нашої ери стародавні китайці і єгиптяни вміли проводити операції з реконструкції носа. Тож не дарма ринопластика і на сьогодні посідає одне з найперших місць серед усіх пластичних операцій. Сьогодні ви дізнаєтеся, коли дійсно варто звернутися до хірурга. Вітаю усіх! Це програма день. Будьте з нами наступні 15 хвилин, і ви проведете свій час з користю. Ринопластика це операція з метою поліпшення форми носа, виправлення дефектів і усунення проблем з диханням. То дев'ять відсотків потенційних клієнток на цю процедуру це жінки у віці від 20 до 40 років. Наш гість провів понад тисячу операцій по ринопластиці, тож в нього й будемо розпитувати про всі тонкощі знайомтеся Геннадій Петлажан, провідний пластичний хірург, завідуючий хірургічним відділенням центру Віртус. Я вас вітаю. вітаю. Знаєте, от коли я дізналася про те, що ще до нашої ери робили подібні операції, то клієнтами, так би мовити, тоді були чоловіки, у яких було спотворене обличчя в бою на війні. І вони були основними клиентами, так, то, скажем так, что есть причиной звернень на сегодняшний день и кто и вашими основными клиентами? Ну, в принципе, мужчины остаются воинствующими из двух полов, поэтому мужчины, хоть и действительно тоже являются нашими клиентами, но в последнее время все-таки процентов 80 это женщины, которые хотят изменить свою внешность, улучшить свою внешность благодаря средствам массовой информации, которые навивают тот образ красоты из глянцевых журналов, смотрят девушки с утонченными чертами, и молодые девушки хотят быть похожими на них, хотят так же нравиться, как они. Поэтому все-таки большинство наших пациентов, которые хотят изменить форму носа, это женщины. Насколько великий масштаб мая такая тенденция? Ну, достаточно великий. Мы оперируем, ну, я в год выполняю где-то около 100-150 ринопластик. То есть это, ну, достаточно большое количество людей, которые хотят, а учитывая, что На Україні не тільки наша клініка, то ж поэтому контингент і количество людей, які змінюють форму своєї носа в стране, достаточно велика. Я ознайомилася з декількома статтями з приводу ринопластики. Так, от, власне, крім краси, мова йде ще й про здоров'я, тому що часто, якщо в людини є затруднення з носовим диханням, це ну якби не дуже добре. І от наскільки тут важлива і показана ринопластика, адже є операції там по вирівнюванню носової пригородки, наскільки мені вдома, ну ну щось інше, але не ринопластика. Вы знаете, мы в нашей практике, в клинике столкнулись действительно с тем моментом, что пациент, жалуясь на то, что у него, ему не нравится форма его носа, в то же время мы понимаем, что кроме этого у него еще нарушенное носовое дыхание. И с этих пор, это уже больше 10 лет, в нашей клинике появился лор-врач, который вместе со мной оперирует. И если есть у проблем, проблемы у пациента с нарушенным носовым дыханием, мы это решаем за один раз. Это очень удобно для пациента. І він получает два в одному і красу, і здоров'я і красу, і здоров'я все ще не От ну зрозуміло, що в кожного покоління, там в кожній епохі були свої якісь ідеали, стандарти краси. От на сьогоднішній день, що є ідеальним носом, і хто диктує ці стандарти? Що це якби що це собою являє? Ну, вы знаете, несмотря на то, что мы живем уже в 21 веке, но те стандарты красоты, Античные, формы да. носа, которые действительно есть и по настоящий момент, они действительно уходят далеко в прошлое. Еще сам Микеланджело рисовал те черты носа, те формы носа, те углы, которые должны быть в сочетании между носом, щеками, подбородком, которые, в принципе, он считал, что являются канонами красоты. И и, вы знаете, мы действительно в последнее время стараемся все-таки придерживаться этих канонов. Но мода, к сожалению, делает свое дело. И поэтому, если есть мода на курносый носик, значит, делается, то есть все пациентки настаивают на том, чтобы делать курносый носик. И наша задача, как хирургов, которые работают и которые должны объяснять пациенту, что сегодня мода на курносый носик, А в следующем году буде мода на широкий носик. А це не то що пластилін, який можна і год. кожний год. Тобто Поэтому... краще класика. Краще класика, да, і тому що просто завжди буде красива. ніс завжди, якщо чесно привертав увагу, варто подивитися на полотна художників або навіть на монети, де викарбувався профіль. От вважається, е, що от маленький носик, особливо для жінки, це завжди гарно і витончено. Але є таке поняття як орлиний профіль, і це теж дуже красиво і дуже витончено. Все очень относительно. Я обычно привожу, когда пациент сидит у меня на консультации, а обычно это мужчина, и вот ему не нравится горбинка на носу, я ему привожу пример одного из актеров, там Гоша Куценко есть такой, у которого орлиный нос. Ой. Есть много таких примеров, которые мы можем приводить люди которые достаточно успешные несмотря на очень жуткую и некрасивую форму своего носа то есть определяющим все-таки является психологическая особенность пациента то что он не может как бы свою внешность сочетать принятый. с той формой носа, которая есть да поэтому, Здесь очень важный психологічний момент, і вот наша задача на консультації все таки виявити тих пацієнтів, у которых дійсно ми зможемо улучшити ситуацію і форму носа. Ну наскільки людина може залишатися індивідуальністю, якщо в неї не сприйняття навіть свого свого носа, це вже окреме питання. Все ж таки, я хочу звернутися до вас як до професіонала, який провів більше тисячі операцій. А в яких випадках от ви показуєте цю операцію? Ну, ви кажете пацієнту, що так вам дійсно варто звернутись до хірурга. из какого вику возраст обычно для эстетической ринопластики это начиная с 18 лет мы рекомендуем когда уже костный скелет сформировался э, мы без риска каких-либо осложнений или последствий можем выполнять данную операцию что касается что является показанием здесь два момента во-первых это психологический статус, при котором пациент не может жить с формой этого носа. И действительно, что форма этого носа отличается от тех стандартных канонов красоты, которые существуют. Вот если эти два знаменателя сходятся, то тогда действительно у пациента есть показания для ринопластики. Тобто, ну наскільки це може бути дуже негарно, ну про що я хочу запитати? Я розумію, що це ваша робота, це ваші гроші, зрештою, так. Але в яких випадках ви можете дозволити собі відмовити пацієнта від операції? Коли я бачу, що нос красивий, нос пропорціональний на ліце. а у пациента есть желание, которое, может быть, связано с той же самой модой или с каким-то веянием ее души на данный момент. Вот она вот считает, что, вот, допустим, у нее есть э, молодой человек, которому, может быть, не нравится форма этого носа. И она думает, что в этом вот заложена вся беда, что если она изменит форму своего носа, то сразу молодой человек начнет ее любить больше. И э, задача распознать. Потому что такой пациент никогда не будет доволен результатом операции. Если пациент недоволен результатом операции, значит, эта операция абсолютно не нужна. Вы сказали, что вы работаете часто в компании с Лором, да. а как чи, чи, бы есть среди ваших коллег психологи, или вы сами справляетесь с психологическими Знаете, положением? у пластического хирурга должно быть очень много специальностей. Психология у пластического хирурга должна занимать минимум 50% его практики, потому что э, пациенты, которые к нам приходят, это здоровые люди. Они не больные, они здоровые, но они хотят что-то изменить в себе, поэтому задача наша быть вначале психологом, а потом уже хирургом, ещё немножко художником, чуть-чуть скульптором. Тоді наступне запитання просто на 200% адресовано саме вам, чому? Тому що от як ви зауважили, дуже часто людина покладає на пластичного хірурга ну занадто високі надії, тобто їй здається, що от вона щось змінить і буде їй щастя до кінця днів, розумієте? І якщо, наприклад, пацієнт ставить до вас за, ну, якби підвищені вимоги, завищені, так як ви в такому випадку дієте, що ви як ви поясняєте, що не там не буде з вас фей, якщо, наприклад, у вас немає таких даних від природи, і що робити, якщо після операції незадоволений пацієнт і хоче переробити ніс ще раз і потім ще раз, і це зрештою може призвести до захворювання психологічного. Важно распознать все-таки действительно, нужна операция пациенту или нет. Завышенные требования, о которых вы говорите, если я вижу, что я могу эти требования воспроизвести в жизни, если я могу помочь пациенту, чтобы он действительно эти свои высокие требования мог увидеть в зеркале после операции, то и мы находим консенсус, то операция может состояться, и пациент будет доволен результатом. То, что вы говорите, потом пациенты недовольны. Если э, пациент недоволен каким-то эстетическим моментом ринопластики, значит, доктор неадекватно провел консультацию. Значит, он не объяснил, что ринопластика э, в ринопластике от хирурга зависит процентов 50-70. Все остальное – процесс заживления тканей, на который мы повлиять не можем. И если он видит, что эту информацию не может донести до пациента, то такого пациента лучше не оперировать. Як часто повертаються ну, були выпадки, когда до вас поверталися прооперовані вами пациенты? Да, конечно. То есть есть такие моменты слабости у пластического хирурга, они есть и у меня тоже, когда ты чувствуешь интуитивно, что психологически пациент, э, ну, не, х, не самый хороший кандидат для этой операции. Есть определенные моменты, которые мы сразу распознаем, когда только пациент открывает рот. Ты уже немножко начинаешь понимать. Но настойчивость пациента и его возможность скрыть это и убедить тебя, что он абсолютно адекватный человек, порой играет с нами злую шутку. Мы оперируем этих пациентов, и вот такие, к сожалению, возвращаются, и такие сложно удовлетворить такого пациента, вот. Но бывают ситуации, так как вот с процессами заживлениями действительно, когда приходят пациенты после травмы, кривые носы, перебитые носы, там мы сразу предупреждаем, что возможно, какие-то изменения произойдут, которые нам придется там, через год после ринопластики подкорректировать. Mm -hmm. И пациент готов к этому и понимает, Но ну, это минимальные такие моменты, которые мы действительно можем подправить. Но ну, это такой небольшой контингент. Геннадий, а заворотные выпадки, когда, например, ваши колышние пациенты сказали вам, лекарю дякую, вы изменили мою долю на краще. Ну, таких большинство, конечно. Иначе бы я не сидел здесь с вами, и вы бы не говорили о том, какое количество операций у меня есть. Действительно, большинство пациентов Понимаете, как мы не просто меняем нос мы меняем их отношение к жизни. Для мы, себя в первую очередь, Конечно. Правда? Они относятся лучше к себе. Они становятся более раскованными, то, что они говорят. То есть, если раньше они шли, они должны были наклонять голову. Они должны были, когда фотографироваться, показывать только определенный профиль. То есть, Потому что они знали, что так они выглядят некрасиво. У них уходит этот комплекс, и они становятся более раскованными людьми. То есть, мы не меняем форму носа, мы меняем их отношение форму, к жизни. Форму поведения в первую Совершенно очередь. Совершенно верно наскільки эта операция все ж таки ризикована? Вона дуже популярна. Друге місце після операції по збільшенню грудей. Насколько наскільки вона має ризики? Э, ну, что кожна каждая операция має? операция Конечно, каждая операция, даже самая минимальная, имеет риск. Но если эти все риски стараться спрофилактировать и учитывать, то этот риск сведен к абсолютному минимуму. Обязательно все пациенты, которые приходят к нам в клинику, обследуются в полном объеме. То есть мы видим состояние их здоровья. В клинике используются самые современные методики, самый современный шовный материал, анестезиологическое обеспечение. Мы контролируем полностью состояние здоровья пациента. То есть, конечно, невозможно учесть все 100%, но 99% мы можем учитывать. Об этом одном проценте, который может произойти, какое-то осложнение, пациент обязательно предупрежден. То есть он читает перед тем, как зайти в операционную... Перед тем, как поступить в нашу клинику, информационное согласие, в котором написаны те осложнения, которые могут возникнуть, и в том проценте, в котором они возникают во всем мире. Поэтому он идет осмысленно на этот шаг. То есть если он не хочет рисковать, он не идет на операцию. Но если он понимает, что это минимальный риск, І він підписує, то відповідно, і цей ризик стається таким же мінімальним. Ну, ви провели не лише тисяч більше тисячі операцій. Ви не, одно, не один раз виступали з доповідями на різних міжнародних симпозіумах. Я впевнена, що вас дійсно було чим поділитися з іноземними колегами. Враховуючи той факт, що в Україні ця галузь пластична хірургія вона до цих пір дещо стихійно розвивається. Дайте, будь ласка, нашим глядачам хороші поради, як обрати хорошого хірурга і не помилитись. Чтобы выбрать хорошего пластического хирурга, существует несколько этапов, несколько шагов. Ну, Во-первых, у пациента должно быть желание прооперироваться. Потом пациент должен, ну, сейчас все пользуются интернетом, никто уже не читает журналы, газеты, сейчас все пользуются интернетом. Заходят в интернет и смотрят тех пластических хирургов, которые занимаются той областью, которую они хотели бы прооперировать. Допустим, нашли 10 каких-то пластических хирургов, которым они доверяют. Форумы, на котором есть пациенты, которые общаются между Или собой, которые мы... уже были прооперированы. И дальше идет шаг консультации. Консультация – очень важный момент. На этой консультации пациент должен выяснить, действительно ли доктор выполняет эти операции, действительно ли у него есть опыт выполнения этих операций. Ну, Посмотреть его результаты. И самый важный момент, ну, во-первых, чтобы клиника соответствовала тому, о чем я говорю, чтобы да. риск был сведен к минимуму. І очень важливий момент, щоб у пацієнта возникло довіря до хірургу. Якщо не виникає у вас дері довіря, то лучше не Дякую за вичерпну відповідь. Нагадаю, Геннадій Патлажан провідний пластичний хірург центру Віртус був сьогодні нашим гостем. Ризик, звичайно, справа шляхетна, але іноді дійсно варто тисячу разів подумати ніж один, один раз відрізати. Дякую, що дивилися. Сподіваюся, наша програма зробила ваш день більш результативним. До зустрічі.